Приветствую вас на канале Star Life TV. В этом видео я расскажу о символике и сбывшихся пророчествах об Украине в клипе Bring Me The Horizon – Die For You. Клип британской рок-группы Bring Me The Horizon на песню Die For You вышел еще в сентябре 2021 года. На данный момент его посмотрело почти 8 миллионов человек. Ролик преподносится как фантастическая история о вампирах, устроивших разборки на закрытой тусовке. По факту же все показанное дает прямые отсылки к реальной жизни. Премьера видео состоялась за несколько месяцев до начала спецоперации на Украине. Однако многие моменты клипа явно намекают на это событие. Кроме того, ролик буквально переполнен символикой иллюминатов и жуткими образами. На первых секундах клипа мы видим дверь с изображением оккультного символа, представляющего собой уникурсальную гексаграмму. Группа Bring Me The Horizon постоянно использует его в своем творчестве, начиная с 2013 года. Внешний символ напоминает голову Бафомета. В сериале «Сверхъестественное» уникурсальная гексаграмма несколько раз появлялась в качестве символа организации с названием «Просвещенные», что в свою очередь указывает на прямую связь с иллюминатами. Чуть ниже гексаграммы можно увидеть месяц, дающий отсылку к лунному культу поклонения дьяволу. В верхней части изображена летучая мышь, являющаяся символом страха, смерти и ночи. По бокам уникурсальной гексаграммы находятся значки инь-янь, символизирующие взаимодействие крайних противоположностей во Вселенной. Изображение символа сопровождается жужжанием мух, которых становится все больше и больше. Мухи соотносятся с персонифицированными мифологическими образами, воплощающими силы Нижнего мира. В христианстве это насекомое является символом греха, морального и физического разложения. Камера медленно отдаляется, после чего к двери подходят парень и девушка. В этот момент сверху можно заметить надпись на русском, что весьма странно для клипа британской группы. Молодые люди заходят вовнутрь и начинают говорить на украинском языке. Парень интересуется, зачем они пришли в это место снова, на что девушка отвечает «бизнес». Ключевое слово «снова» свидетельствует о том, что эти события уже были и вновь повторяются, и это не что иное, как бизнес для элиты. Чуть позже в клипе станет понятно, что девушка, разговаривающая на украинском, а значит, символизирующая эту страну, принесла вампирам свежую кровь высшей пробы. Все это дает прямую отсылку к нынешнему конфликту, который по сути является массовым жертвоприношением славян. В то время как молодые люди шагают по коридору, на его стенах можно рассмотреть весьма символичные рисунки. С правой стороны изображено лицо с подчеркнутым глазом, что дает отсылку к образу Антихриста. Рядом с ним нарисована перевернутая пентаграмма, являющаяся главным символом сатанистов. На шее у девушки можно заметить металлический ошейник, дающий отсылку к программе контроля сознания МК Ультра. Парень останавливается возле рисунка, представляющего собой руну Альгис. В то же время этот символ можно трактовать как перевернутый Пацифик. В прямом значении Пацифик является международным символом мира и ядерного разоружения. Соответственно, в перевернутом виде он имеет противоположное значение. Этот момент является еще одним намеком на спецоперацию на территории Украины. На следующих кадрах мы видим охранника, стоящего у двери в заведение. Надпись на стене переводится как «чертова дыра, все ангелы мертвы». Среди множества рисунков на стенах в глаза бросается изображение рта с зубами вампира, цифра 4, являющаяся в странах Азии числом смерти, а также перевернутая пентаграмма в круге. С охранником девушка также разговаривает на украинском языке. Все это говорит о том, что сам клуб символизирует территорию Украины. Охранник подносит к шее девушки тепловизор, который выдает ошибку. Девушка убирает его руку и показывает татуировку на запястье. На ней изображен точно такой же символ, как и на двери в клуб. С одной стороны, этот знак указывает на принадлежность главной героини клипа к тайному обществу. С другой стороны, он дает отсылку к начертанию зверя, которое, согласно пророчествам, будет наноситься на правую руку или чело. Молодые люди проходят в клуб, где в самом разгаре вечеринка вампиров. Тут же впервые показываются участники группы Bring Me The Horizon, которые, согласно сюжету ролика, развлекают упырей. За спинами артистов можно увидеть изображение смерти с косой и уникурсальную гексаграмму. С учетом того, что клуб символизирует Украину, это означает, что в страну придет смерть. Периодически камера делает акцент на человеке, танцующем в клетке.
На его шее можно заметить шарф, цвета которого соответствуют украинскому флагу. На стене прямо за ним красуется надпись «The End», в переводе означающая «конец». Все это может намекать на конец Украины, который темные планировали уже давно. Девушка, говорившая по-украински, направляется к главному вампиру. Он сидит на диване в окружении своих друзей. За спинами вурдалаков можно заметить множество символичных деталей. Так, на одном из экранов телевизоров изображены военные на фоне восходящего солнца. Как известно, спецоперация на Украине началась именно ранним утром. По обеим сторонам от диванов стоят квадратные подсвечники, в которых горит множество свечей. В христианских церквях большинство подсвечников круглые. В них ставят свечи за здравие. Здесь же мы видим именно прямоугольные подсвечники, в которые ставят свечи за упокой. Все это символично указывает на множество смертей среди христианского народа, что мы и наблюдаем сейчас. Далее в клипе девушка, говорившая по-украински, выкладывает на стол перед вампиром чемоданчик. В нем находится 6 ампул крови. После того, как вампир пробует содержимое одной из ампул, у него начинается эйфория. На одном из моментов он складывает руки в жест рога дьявола и стоит в таком положении несколько секунд. Солист Bring Me The Horizon в это время показывает жест триумфа дьявола. Чуть позже он прикрывает один глаз, подчеркивая тем самым символизм всевидящего ока. В то время, пока вурдалак бьется в конвульсиях, на экране за его спиной мелькают слова. Из них получается фраза «One cause, all you ever end», что в переводе означает «одна причина, по которой ты всего лишь муравей». Сразу после этого на экране появляется размытое слово, которое, судя по всему, озвучивает ту самую причину. Если у вас получилось его разобрать, напишите об этом в комментариях. Когда эйфория вампира проходит, он тянется за еще одной ампулой. Украинка же наставляет на него пистолет. Однако тут же ее буквально со всех сторон окружают люди с оружием. Среди них оказывается и парень, который пришел в клуб вместе с ней. То есть Украину предают свои же люди. Парень поднимает вверх руку и показывает свою татуировку. Символ на ней напоминает свастику, что дает отсылку к неонацистам. Далее в клипе кто-то из толпы выкрикивает фразу на украинском языке, после чего в клубе начинается кровавое месиво. В этот момент показываются достаточно жуткие и неприятные кадры. Все эти образы вновь указывали на конфликт на территории Украины. На парня, пришедшего в клуб с украинкой, нападают вампиры. После того, как он падает на пол, за его спиной открывается стена с изображением кролика с морковкой в руках. Эти образы дают отсылку к веществу из фильма «Страх и ненависть» в Лас-Вегасе. В конце ролика вампиры вместе с участниками группы Bring Me The Horizon купаются в крови, находясь при этом в состоянии эйфории. Становится понятно, что цель всего происходящего – так называемая жатва, которая наполняет темных сущностей энергией. Все это является частью ритуала представителей мировых элит. Таким образом, клип группы Bring Me The Horizon на песню Die For You, вышедший за полгода до начала спецоперации на Украине, содержал явные намеки на нынешние события. Ролик переполнен символикой иллюминатов, что указывает на их связь с происходящим. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.